Дерево все качается, качается. Понятно, что надо делать. Здесь только поломать, да? Да, да, висят все. Правильно. Такие большие ветки поломал прям. Мне надо тоже все поломанные ветки лежат. Видите? Прям это дерево. Люди в ужасе стоят, наверное, внизу. Вот этот линию сорвало еще. О, вообще. Трамвай. Ты шерпнул? Все. Видишь, да, весна. Снимаешь, да, Расан? Нет. Ага. Замыкает еще. Эти линии замыкают троллейбусными линиями. Вот здесь смотри, трак. Дерево большое лежит. Да. Тема проблема отведена, осталась трупа мамы сюда. Чистота ладно, знаешь? Да, и уборник организован. Тоже обосновался, он не думает, все. Проблема. Прям да, растворит,